Эта история произошла с мужчиной по имени Геннадий, который жил в маленькой деревне, расположенной возле озера. Геннадий проживал один, у него не было ни жены, ни детей. Он был общительным человеком и любил прогуливаться по улицам деревни, наслаждаясь природой и общением с соседями. Во время своих прогулок Геннадий часто останавливался у озера, чтобы полюбоваться его красотой и спокойствием. Он любил наблюдать за плавающими по воде лебедями и слушать пение птиц, обитающих в окрестностях. Каждый раз, когда он приходил к озеру, он ощущал себя ближе к природе и забывал о повседневных заботах. Геннадий также был любимцем соседей. Он всегда был готов помочь им в трудные моменты и поддержать в радостное время. Благодаря своей доброте и открытому характеру он завоевал уважение и доверие всех жителей деревни. Все знали, что на Геннадия можно положиться и что он всегда будет рядом, когда это нужно. Несмотря на то, что у Геннадия не было семьи, он никогда не чувствовал себя одиноким. Его друзья и соседи были его второй семьей, с которой он делил радости и горести. Он ценил каждый момент, проведенный с ними, и благодаря этому его жизнь была наполнена смыслом и радостью. Однажды, в один прекрасный летний день, Геннадий, как обычно, отправился на свою прогулку. Он прошел мимо местного магазина, заглянул в церковь и поздоровался с местными жителями. И вот, когда он шел по улочке, он заметил нечто ужасное — медведя, который копался в мусорных баках. Геннадий остановился, ошарашенный происходящим. Но когда он пригляделся, его ужас только усилился. Он увидел, что в мусоре лежит выброшенный новорожденный ребенок. Геннадий не мог поверить своим глазам. Осторожно подошел к мусорным бакам и взял малыша в руки. Ребенок был обмотан грязной тряпкой, плакал и дрожал от холода. Геннадий был в ужасе, понимая, что не может оставить ребенка в таком состоянии. Он немедленно вызвал полицию и скорую помощь. Когда они приехали, обеспокоенный медведь отступил в сторону. Сотрудники полиции и медики забрали малыша, обернули его в теплое покрывало и поместили в машину скорой помощи. Ребенку было всего несколько дней, и его жизни ничего не угрожало. В больнице ему оказали необходимую помощь и обеспечили все нужное. Геннадий был очень обеспокоен и переживал за судьбу этого маленького человечка. Он решил, что будет следить за его развитием. Подробное расследование полиции позволило найти мать ребенка. Оказалось, что она была безработной одинокой женщиной, неспособной обеспечить достойное будущее своему ребенку. Женщина была арестована и вскоре предстанет перед судом за попытку убийства новорожденного. Геннадий, в свою очередь, решил приютить ребенка. Он был готов сделать все от него зависящее, чтобы обеспечить малышу счастливое детство и будущее. Он назвал его Александром и сделал все возможное, чтобы обеспечить ему заботу, любовь и безопасность. Годы прошли, и Александр вырос во взрослого и успешного молодого человека. Он получил хорошее образование, стал врачом и помогал другим людям, так же, как когда-то помог ему Геннадий. Геннадий всегда с гордостью рассказывал историю о том, как он спас новорожденного ребенка, несмотря на все трудности и сложности, с которыми им пришлось столкнуться. Все это время Александр не только развивал свои профессиональные навыки, но и совершенствовался как человек. Он стал более ответственным и сострадательным, всегда готовым оказать помощь тем, кто нуждается в ней. Его знания и опыт стали неоценимыми для пациентов, которые обращались к нему за помощью и лечением. Александр всегда старался найти наилучшее решение для каждого случая, несмотря на сложность и непредсказуемость ситуации. В его глазах можно было увидеть искреннюю заботу и желание помочь людям. Геннадий и Александр оставались тесно связанными и по сей день. Они вместе проводили время на озере, где Геннадий нашел малыша. Они заботились друг о друге и всегда были рядом в трудные моменты. Благодаря этому случаю две судьбы объединились и смогли создать счастливую и успешную жизнь. Эта история показывает, как одно человеческое действие может изменить судьбы не только одного человека, но и многих других.
Геннадий, не задумываясь, помог малышу, и его доброта и сострадание привели к настоящему чуду. Эта история напоминает нам о важности быть готовыми помочь и поддержать других в трудные моменты, а также о том, что каждый из нас может сделать мир лучше. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.